Привет! Добро пожаловать на канал Лесной Строитель. Меня зовут Алексей. И, наверное, уже некоторые из вас поняли, чем я сегодня хочу здесь заняться. Да, вы правильно подумали, я хочу выгнать отсюда мышей. Не так давно, буквально дней, наверное, 5 назад я сюда приезжал, поджигал тут серную шашку, закрыл помещение и наблюдал такую интересную картину. Две мыши отсюда выбежали. Вообще серная шашка помогает от различных вредителей, насекомых и не только грызунов. То есть от клещей, от каких-то там жучков, которые поедают деревья, от сырости, от плесени. Представляете? То есть много полезных свойств. С чего я хочу начать? Вообще, как я их буду гонять, да? То есть вы меня сейчас спросите. По совету зрителей, подписчиков, которые мне писали в комментариях под прошлым видео, я купил березовый деготь, листья перечной мяты, махорка и, соответственно, вот эту серную шашку, которую я зажгу завтра. Задача на сегодня, то есть я сейчас этот березовый деготь нарежу губку, обычную поролоновую, на маленькие кусочки, пропитаю губку березовым дегтем и везде, вот во все щели, вот везде, где только смогу, напихаю вот эти губки, чтобы вот этот запах от дегтя источал по всей землянке. Ну и уже потом махорку раскидаю, вот опять же по этим щелям, и листья перечной мяты. Поэтому сегодня, я думаю, меня будет ждать такая ароматическая атмосфера ночью. Буду нюхать эти ароматы и, надеюсь, завтра проснусь. Ну, а вам желаю сесть поудобнее, вкусной еды себе положите в ваши тарелки, блюдца. Ну и приятного просмотра! Запах, конечно, такой, на любителя. Чем-то похоже на машинное масло и наверное, вот запах смолы от сосны, что-то вот такое. Но в целом он не такой, что прям вообще неприятный, но на любителя, еще раз повторюсь. Сейчас тогда хорошенько намочу эти свои поролоновые кусочки и буду их распихивать.
Ну и на десерт, угадайте, что это? Это C2H5OH, спирт. 90, по-моему, 6%. Еще когда вот эта вот вся ерунда начиналась с ковидом, да, я помню, купил себе 5 литров спирта, просто смешивал с глицерином, по-моему, добавлял какое-то эфирное масло и использовал как антисептик для рук. Ну, а сейчас чистым спиртом, ну как чистым, 96%, да, 96 градусов, я попробую продезинфицировать помещение землянки. То есть, что я хочу? Я хочу обработать столешницу, обработать вот сам полог, или как это, кровать, да, на которой я сплю. Ну, то есть, вот это вот сейчас я уберу, плед, все спиртом обрызгаю здесь. В общем, все поверхности, которых я могу касаться руками, ногами, телом своим, еще чем-то, неважно, я обработаю спиртом. Я думаю, что спирт, все бактерии, все инфекции, ну, если от мышей что-то и было, да, и есть, не дай бог, то он сможет уничтожить. Ну что ж, запахов уже здесь более чем достаточно. Ароматы каких-то духов непонятных, благовоний, да, то есть здесь и перечная мята, и березовый деготь. Сейчас еще добавлю здесь запах спирта во всей землянке. Главное, чтобы не накрыло от запаха. И потом, я что-то подумал, наверное, все-таки я еще и печку покрашу. У меня краска, я взял ее, да. Вроде там как написано, что 24 часа нельзя печкой пользоваться после того, как покрасил. Но с другой стороны, да и фиг с ним. Но если будет плохо, дурнеть начнет, да, мне, то развернусь, да, домой уеду в крайнем случае. Вот. Ну, я думаю, нормально. Просто спать буду с открытой дверью и с открытым окошком там, в бане в моей, да, во второй секретной комнате. Ну, если кто-то думает, что это не спирт, а вода, я думаю, теперь вы точно поверите мне, что это спирт. Невозможно там находиться и дышать там. Такие просто ароматы стоят. В нос бьет, у меня уже нос немножко аж чешется, и какое-то как раздражение пошло. Насморк. Аллергический насморк, я так думаю, уже у меня появился. Потому что чувствую, прям сопли идут. А на улице хорошо, уже осень по полной программе наступает. Конечно, в этом году травы просто очень много было. Потому что май и июнь, по-моему, были очень дождливыми месяцами. То есть столько дождей было, ну, что давно такого не было. И каждый раз, когда вот сюда идешь, к этой землянке или к той землянке, неважно, каждый раз постоянно сквозь дебри вот этой травы пробираешься. И, честно говоря, уже, конечно, немножко надоело. Ну и хорошо, что сейчас осень, и травы с каждым разом все будет меньше и меньше. А вот, например, на своей даче я всегда кошу траву триммером. Недавно мой электрический сломался, и я на замену приобрел вот такой вот классный
Бензиновый триммер Redwerk, модель RD GB262HD. Первое, что понравилось мне, это удобный наплечный ремень с мягкими накладками на спину, шею и плечи. И наличие в комплекте вот такого вот трехлопастного диска для спиливания кустарников и небольших деревьев. Давайте посмотрим, как проявит себя в деле этот бензиновый триммер от компании Redwerk. Да, чувствуется мощь, все-таки объем двигателя 62 кубических сантиметра, который выдает 2,5 киловатта, дает о себе знать. А максимальная скорость вращения вала аж 7000 оборотов. Конечно, такую мощность должны выдерживать все компоненты триммера. И усиленная штанга диаметром 32 мм с кованым валом подтверждают это. А еще я бы отнес к преимуществам удобный бесключевой доступ к воздушному фильтру, удобная большая кнопка для смены лески, а скоба для подвеса ремня имеет аж 5 отверстий для выбора удобного баланса при работе. Очень мягкий запуск обеспечивается благодаря стартеру Ergo, который сглаживает рывки. Подведя итоги, хочется сказать, что обязательно посетите сайт компании Redwerk. Ведь там есть не только триммеры, а мотоблоки, бензопилы, насосы, тачки, кусторезы и многое другое. Ну а ссылку на сайт я оставлю в описании под видео и закреплю в комментарии. Отлично. Да, все-таки покрашу я сейчас еще и печку. Почему бы и нет, да? Там уже и так воняет хорошо. Землянки. Сейчас добавлю еще вони в виде вот этой краски. Но, кстати, она вообще не пахнет. Да, печка прям стала очень красивой. Ну, что не говорить, а красота все-таки очень важна в какой-то, я не знаю, в работе или там, да, или... Да неважно в чем, во всем нужна красота. То есть вот печка сейчас вот радует мой глаз. И даже не чувствуешь и не замечаешь потраченных сил, усилий, да, на то, чтобы принести сюда краску, вот эту вот кисточку, потратить время, покрасить всю эту печку. Кстати, пока вот нахожусь внутри землянки, да, сегодня, никакого шороха вообще, ни единого, ни за стеной, ни за досками, вообще нигде. По ходу дела серная шашка все-таки их отсюда выгнала, мышей. Это радует, это тоже радует. Ну, повторюсь, еще раз завтра зажгу ее перед уходом, серную шашку, чтобы уж прям наверняка. Ну а выводы
о наличии мышей пока делать все-таки рано. Сделаем их в следующий раз, в следующий мой приход, когда я сюда приду, заночую, тогда уже будет ясно. Ну а вот эти вот запахи и ароматы, которые бьют мне сейчас даже в голову, особенно спирт, я думаю, мышей точно выгонят отсюда. Если даже они сюда придут, они просто зайдут, понюхают, развернутся и уйдут. Ладно, что-то дождь сегодня обещали, а дождя и нету. Погода прям тихая-тихая. Да, похолодало, конечно, прям ощутимо. Казалось бы, вот буквально там не так давно стояла жара плюс 35. И, соответственно, работать просто не хотелось. А сейчас погодка прям самое то. Для того, чтобы что-то строить, копать. Сейчас буду как раз третью комнату буду начинать рыть. Но пока не могу. Очень надеюсь, что через буквально там 2, максимум 3 недели все-таки я займусь своим заключительным проектом, по крайней мере, в землянках. Да, никаких третьих землянок у меня уже точно не будет. То есть, скорее всего, последний проект, именно связанный с землянками, будет третьей комнатой вот здесь, в этом месте. После этого посмотрим, куда двигаться вообще. Но совершенно точно, что землянки уже строить, ну, не то чтобы неинтересно, а, как бы это сказать, ну, когда ты уже вроде как научился, да, чему-то, хочется попробовать что-то большее. А будет ли это что-то большее или не будет, я затрудняюсь пока ответить. Потому что планировать сейчас и загадывать даже там свою жизнь на месяц вперед, это дело неблагодарное, как вы сами, я думаю, уже убедились. На улице пошел дождь, и я что-то так подумал и решил, что, наверное, приготовлю-ка я сегодня себе ужин пораньше. Время всего лишь 5 часов вечера. Есть-то, в принципе, уже хочется. Итак, приготовить я сегодня хочу борщ. Для этого я взял все ингредиенты нужные мне. Капуста, лук, свекла, чеснок, морковь, картошка, кусок говядины,
Я думаю, объяснять и рассказывать рецепт борща никому не нужно. Ну, так-то, наверное, каждый уже готовил его, да? Казалось бы, обычное блюдо борщ, да, но насколько он прочно вошел в наш рацион питания. Говорю сейчас про борщ, и прям уже есть охота, слюнки потекли. Короче, задача какая? Сейчас поставлю отвариваться мясо, говядину. Ну, а пока говядина варится, картошку порежу. Ну, в общем, все ингредиенты приготовлю для того, чтобы сделать потом пережарку. Что ж, приступим к этому вкуснейшему блюду. И, кстати, чуть не забыл, сегодня я взял все в баночках. То есть у меня тут томатная паста, подсолнечное масло, даже кофе взял тоже в стеклянной банке. Теперь уж точно мыши до этих вкусных ингредиентов не доберутся. Да, лук я решил тоже натереть на терке. Ну, мне кажется, так будет еще вкуснее. Весь сок все равно попадает сейчас туда, на свеклу, на морковь, которую я уже натер. Ну, я думаю, хуже точно не будет. В любом случае, да, всегда важно и интересно попробовать и внести какие-то изменения в процесс приготовления уже знакомых до боли нам блюд. Поэтому это будет своего рода эксперимент. А картошка молодая, поэтому я ее даже чистить не вижу смысла, а нарежу кубиками прям так, без очистки. И все, ждем, когда сварится мясо. Вуаля! Все готово, все упаковано. Ну а пока есть время для того, чтобы сделать паузу. Дождик пошел. Опять. Но он такой, я думаю, кратковременный. Хотя тучки такие нормальные там идут. Но по большей части они уходят в ту сторону. Да, хотел вот именно так отдохнуть здесь. Сидеть около печки, готовить вкусную еду. И чтобы шел дождик. Ну, конечно, в метель, в снежную, здесь намного интереснее и намного атмосфернее. О, ничего себе, там рябина растет. Представляете, только сейчас обратил внимание. Обалдеть. А землянка-то вон недалеко. Сколько здесь метров? 40 максимум, 50. Странно, почему деревья ни с того ни с сего просто погибают. Вот тоже раз и высохло.
осины, что ли. Почему они гниют, непонятно. Вот еще одно дерево тоже. Вот так вот и люди неожиданно погибают, как и эти деревья. Стояло дерево, стояло. Раз и нету. Уже просто великолепный запах борща стоит в моем уютном помещении. Осталось почистить чеснок, подать черный хлеб, тарелку и, самое главное, мою большую ложку. И я думаю, борщ меня сегодня очень удивит и порадует своим вкусом. Попробуем. Салат сегодня ни с кем не собираюсь, поэтому можно и чеснока наесться в охоточку.
Отлично, дров напилил, вкусно поужинал. Можно и хорошенько теперь уже отдохнуть. Сейчас застелюсь, налью себе бокальчик вкусного чая и полежу, наверное, почитаю книжку еще перед сном. С добрым утром! Как говорится, кто рано встает, тому Бог много дает. Не знаю, чем мне сегодня он даст, но совершенно точно, что у меня с утра пораньше есть работа. А время сейчас, на всякий случай, 6:40. Итак, задача сейчас это покрыть лаком всю фасадную часть землянки. И после чего займусь крышей вот этой частью. Я взял вот такой вот лак тонированный, то есть он обычный, бесцветный, просто для придачи блеска. Начал красить дверь и вспомнил еще одну поговорку: поспешишь, людей насмешишь. Дело в том, что сначала, наверное, надо было заняться крышей, а уже потом красить фасадную часть. Потому что земля, ну и вообще трава, да, которая будет падать сверху, когда я начну там расчищать крышу, она же будет прилипать к краске, к лаку. Вот как-то так поспешил. Ну, ладно, ну, значит, крышу сделаю в следующий раз. Просто сегодня вот этот флеш, как он, мастер флеш, что ли, называется, если не ошибаюсь, да? Его просто надену, на трубу примеряюсь. Если все нормально, то в следующий раз уже приду и спокойно займусь только крышей. И, по сути, больше мне ничего здесь не остается делать для того, чтобы подготовить землянку к зиме. Остается только мышей выгнать.
И теперь самое главное — уйти подальше от строения, которое вы окуриваете серной шашкой, и наблюдать. Ну, чтобы никакого пожара не произошло, да, то есть она прогорает где-то минут 30-40, шашка. Соответственно, минут 30-40 я еще здесь буду находиться, чтобы проконтролировать. Ну, по идее, там ничего не случится, вы видели, да, я положил лист металла, положил металлическую банку из-под детского питания, и в ней я зажег эту свечку. То есть, в принципе, она никуда упасть не может. Нагреться дереву под ним, ну, на полу стоит, да, тоже, соответственно, никак не может. А так вообще действенный метод, серная шашка. То есть мышей заметно стало меньше, это 100%. Ждем. Сейчас пойдет дым из щелей, где есть щели в землянке, оттуда пойдет дым. Пока он просто там аккумулируется, собирается внутри помещения. Но когда его будет уже чересчур много, он начнет искать выход. И в прошлый раз, когда я серную шашку зажег, прям при мне 2 мышки выбежало оттуда. Посмотрим сегодня, будет или нет. Ладно, пока примерю Master Flash. Отлично, Master Flash подошел, все нормально. В следующий раз теперь я приеду и здесь уберу верхний слой земли и постелю пленку. И теперь уже совершенно точно вода никакая стекать по трубе не будет. Кстати говоря, по поводу этого Master Flash мне писали в комментариях, что если труба одноконтурная, как у меня, да, металлическая, то он расплавится. Смотрите, у меня на даче стоит одноконтурная труба в бане, и там установлен мастер вот этот вот флеш, да. Стоит он уже где-то года 4, может быть 5, я не знаю точно. Ничего не расплавилось, она вот как функционировала, так и функционирует. Ничего не протекает у меня внутри бани, моей парилки. Поэтому я не берусь утверждать, возможно, это неверная информация у меня, да. Но вот этот вот до 340 градусов я покупал, Master Flash. Блин, ну неужели труба на выходе будет иметь такую температуру? Я думаю, вряд ли. То есть там, где очаг возгорания, да, то есть в самой печи, там наверняка, может быть, и до 1000 градусов даже доходит. Но здесь на выходе, ну, вряд ли такая температура большая будет. Мне кажется, ну 200, ну 250, может. Надо вот ради интереса просто измерить. Блин, ну вряд ли будет больше 250 там градусов. Может быть, я и не прав. О, кстати, смотрите, дым пошел от серной шашки. То есть серная шашка нашла, ну, дым, да, от нее нашел выход через трубу печки. Это говорит о том, что, значит, там у меня дверца неплотно прикрыта в печи. И дым, видимо, прям затягивает, ну и тягой вытаскивает сейчас сюда. Ну, что ж, подождем. Еще 20 минут осталось. И пойдем. Да, каждое утро, когда я здесь просыпаюсь и выхожу, прям вот больше всего мне нравится погулять. Походить по лесу, там, туда 50 метров, туда 200. Вот сейчас вот
Дятел прилетел, тут он дерево настукивает. Всяких жучков там поедает. Классно. Вот сегодня я почему-то обратил внимание вот на эту березу красивую. Стоит так одиноко. Ну, не одиноко, вон еще березка, конечно, есть. Но такая размашистая, большая, она здесь одна. Остальные все поменьше. Или вот на сосну обратил внимание, которая завалилась на дерево и никак не упадет. Может, ей помочь надо? Дятел улетел на то дерево. Кстати, интересно, когда же оно все-таки упадет? Оно полностью сухое, снизу подгорело, метров, наверное, на 5 где-то от земли. То есть, по сути, оно на честном слове держится. И рано или поздно оно все-таки рухнет. Конечно, лес пострадал сильно после пожара, когда он здесь года 4 назад был. 4 или 5. Но самое главное, что остался в живых. То есть пострадал, но не все деревья погибли. Очень много осталось. То есть этот низовой пожар какие-то деревья погубил, а каким-то повезло побольше. Прошло достаточно времени, серная шашка уже не горит, я заходил, проверял, просто идет дым, и дым будет идти еще долго. Очень действенный метод, ну, если кто-то вдруг не знал, то знайте. Спасибо, что посмотрели это видео до конца, не забывайте писать комментарии, ставить лайки, дизлайки, это помогает в развитии моего канала. До новых встреч! Скоро увидимся. Пока-пока.